Конкурс направлен на повышение роли дополнительного образования детей в развитии интересов, способностей, талантов, формирование общей культуры обучающихся, выявлении и поддержке талантливых педагогов и передового педагогического опыта в системе дополнительного образования. Всего в нем приняли участие 53 педагога разного направления, избравших для себя судьбу преподавателя в системе внешкольного дополнительного образования детей, победителей городских профессиональных конкурсов. Роберту Хамидуллину пришлось побороться среди 7 педагогов из таких городов, как Нефтекамск, Стерлитамак, Салават, Кумертау и Баймак. Впечатления были, конечно, огромные. То есть, когда мы туда ехали, мы не знали, на что мы нарвемся. То есть, что будет там, как там. Что-то республиканское казалось таким, что-то поднебесным. И когда приехав туда, увидев все это своими глазами, не так все страшно. Все это можно. Сначала думал, дети другие будут, Уфа, все-таки республика. Все реально, все возможно. То есть, все легко и просто. Да, где-то волновался, где-то было очень много и огорчений, и такие маленькие победы, и что-то где-то получалось. Но благодаря моей команде только. То есть они мне где-то помогали, где-то подсказывали, где-то просто утешали, говорили, да, вот здесь все хорошо, то есть все будет нормально. В программу были включены самопрезентация «Мое педагогическое кредо», защита образовательной программы, открытые учебные занятия, введение в образовательную программу, а также импровизированный конкурс. Роберт Хамидуллин успешно прошел все эти этапы и признается, помогло то, что он любит свою профессию, особенно вид спорта, на котором специализируется. Баскетбол – это, наверное, мой самый любимый вид спорта. То есть я с ним в детстве уже занимаюсь. Эта игра дает для новичков уже дальше продвижение в жизни, как-то они учатся здесь. Побеждать страх, наверное, вот это вот все. И и любовь к детям. То есть круто, когда дети, ты им показываешь, они это выполняют, потом достигают каких-то высот. Я с ними вместе радуюсь, с ними вместе. И бывает грущу, но в основном только радуюсь. Роберт Ерикович работает тренером уже 6-й год. За это время он заслужил положительный авторитет не только у своих коллег, но и у воспитанников и их родителей. А это самый главный показатель таланта тренера и его профессиональных и личностных качеств. Наш тренер очень хороший. Он всегда знает, как нас смотивировать, подбодрить. Знает, как нам лучше сыграть. Дает разные упражнения. Перед тренировкой всегда такие вдохновляющие слова, речи, настраивает всегда. Любим мы его практически за все. Профессия тренера – это не только призвание, но и ежедневная работа. Нельзя в одночасье достичь высокой цели. Здесь важнейшее условие – терпение. Это одно из самых главных качеств всей команды. Терпение через «не могу» и воспитанников, и руководства, несмотря ни на что. А еще нужно правильно думать, размышлять и анализировать каждый день. Именно так построена работа молодого педагога. И стоит думать, что главные победы у него еще впереди. Елена Афанасьева, Гурхамитов, Дамир Хайбуллин, Гульгина Раскильдина, телекомпания СТВ.